Короче говоря, решил сделать ремонт в комнате. В моей комнате уже был почти готов ремонт. Были повешены обои, поклеены, и был уже готов мой пол. Но вот только потолок, он еще был не доделан. И я решил, может, доделать ему самому. Его, я же все-таки мужик. Вот, я взял клей, молоток, фигню от пола. Вот, видите, они похожи. Отверху и нож. Нет, убивать мы им не будем. Просто на всякий случай. Взял вот эту белиберду, положил ее на пол другой стороной и поколотил, поклеил. И отверху еще покрутил. И ножиком прорезал. Подумал, все, можно клеить. Так как я не доставал до потолка, я просто приложил к стене. Отвернулся, пошел, и все отвалилось. Я подумал, да ладно, я забил на это. Взял, сложил. Но так как все-таки мой ремонт еще не был готов, я решил попросить себе на день рождения гироскутер. Да, ведь? Да, это крутая идея, да? По мне нет. По мне да. Положил на место, взял молоток и раздолбасил камеру. Шутка. Я не стал бы долбасить. Я бы стал убивать. Что? Ножки я положил на место на подоконник, где он лежал. Это я тоже взял, вот так с отверткой, положил их туда в корзину. Пошел. Долго шел. Через ветер, через ночь. Дошел до клея. И поставил его. На улице было холодно. На улице не пойдешь. Кстати, да, темновато так. Да, кстати. Дум. Друг, я кое-что услышал. Какие-то звуки. На самом деле это был обычный кот, который убежит отсюда. Вот предатель. Ну, ребят, и оп. Кому понравился видеоролик, ставьте огромные пальцы вверх. Будет продолжение. Каждый мастер такой. Но кто готов прям подписаться на канал, подписывайтесь, так как я только начал свой канал. Но я вам говорю,